Как нам в шарках всем ходить по асфальту? Хорошо, что мы с мамой сегодня идем на речку. Я люблю речку. И купаться в речке люблю. Там водичка теплая. Ой, это самокат. Ты мне говорила. Вот, мы наконец-то добрались до речки. Сейчас я к ней спущусь и найду песочек. Потому что купаться надо там, где песочек. Вот, что-то тут тоже нету песочка. Уточки, может, там где-нибудь плавают. Не знаю, тоже не видно, куда-то они все уплыли. Ну и где же песочек? Тут его нету. И тут нету. Мама, где делся песочек? Надо же, на песочке купаться. А тут песочка нет, какие-то камушки и грязька. Может быть, здесь тогда есть песочек? Нет, там еще и собаки ходят. Нет, песка тут тоже нету. И спрашивается, где купаться? Какое безобразие! Речка есть, а песочка нету. Это неправильная речка. Надо что-нибудь сделать, чтобы снова был песочек. Мамочка, а уточки тоже уже домой спать пошли? И мы с тобой пойдем спать. Ой, какой хороший был день. Длинный. Мы с мамочкой на речку ходили. А теперь уже возвращаемся домой. И лапочки у нас очень уже устали. И хочется нам... Ой, мама, там, может быть, уточки живут? Может быть, у них там гнездышко? Нет, нету уточек. Никаких птичек тут нету. Бежим дальше. А то нам еще далеко-далеко идти до дома. Целую дорогу надо пройти. Вот мимо этих деревьев садовых. Мама говорит, что там яблони. Идем к дому. По дорожке. Мимо цветочков. Нюхать будем в другой раз. Потому что я уже очень устала. Хочу домой кушать и спать. Уже потому, что вечер, и мы очень долго ходили. Уже даже фонари зажглись. Какой бы хороший день сегодня. Правда, мамочка? Тебе тоже понравилось?